В нашей клинике вы можете пройти диагностику апноэ. Это остановочки во время сна, дыхания и храпа. Данный прибор устанавливается пациенту на ночь. Пациент забирает с собой домой и устанавливает его прямо перед сном. Здесь датчики у нас будут. Пульсоксиметрический датчик, он нам будет показывать насыщение крови кислородом, частоту сердечных сокращений, воздушный поток во время сна и во время храпа. Если у вас есть симптомы, такие как регулярный храп, приступы удушья, остановки дыхания во сне, дневная сонливость, выраженная головная боль по утрам, выраженное ночное мочеиспускание, чувство нехватки воздуха во время сна, выраженная прибавка в весе. Если что-то из этих признаков у вас есть, это может быть признаками апноэ и храпа. Вы можете обратиться за диагностикой синдрома обструктивного апноэ сна.